Привет, друзья! Сегодня у меня Субарик. Значит, стучит мотор. Четвертый цилиндр, так, стучит немножко. Ну, надежда была, что это ролик. Разобрал, подкинул новый комплект ГРМ вместе с новым роликом. Все равно стучит. Вот звук с четвертого цилиндра от стартера. Натяжной спокойно стоит. Все ровно. А что это может быть? Силы тиктока, кто разбирается, у кого был Субарик, 2 литра бензин. Все по меточкам, все красиво, все стоит. Поставил ГРМ, все четко. Но стук продолжается, только на горячую. Напишите, друзья, кто шарит. Всех обнял, пока.